Мне было тогда 7 лет. Так получилось, что двое суток родителей не было дома. Я был мальчик самостоятельный, и поэтому они за меня ни капли не тревожились. Еда в доме была, а заняться мне всегда было чем. В случае чего я должен был просто пойти к соседке. Естественно, я все время гулял на улице, и как-то остался допоздна во дворе, за 3 квартала от моего. Было уже очень темно. Со мной были дети, с которыми я познакомился там. Мы сидели и рассказывали друг другу всякие страшилки. Было боязненно, но перед друг другом мы это, конечно, не показывали. И вот, первого ребенка забрали родители, второго, третьего. В итоге я остался сидеть один, и вспоминая все рассказанные тут страшные истории, как-то побаивался идти домой. Тем более, что одна из этих историй была именно про мой двор. Да еще и вдалеке виднелась молния, и слышались раскаты грома. Я просто сидел и плакал. Вдруг ко мне подошел какой-то мужчина, довольно крепкого телосложения, и спросил, что случилось. Я от безысходности ему все рассказал, на что он предложил проводить меня до дома. Мы пошли по направлению к моему дому. Он расспрашивал меня про жизнь, про то, как я учусь и про все прочее. Так мы дошли до моего дома. Он сказал, что если что, будет стоять у подъездной двери еще некоторое время. Если мне будет страшно, мне стоит только позвать его. Зайдя в подъезд, я услышал стук закрывающейся где-то двери и тут же выбежал к незнакомцу. Он предложил проводить меня до квартиры. Мы поднялись на мой этаж, я открыл дверь, включил свет и попрощался с ним. Он тоже попрощался и пошел на выход. На следующий день вернулись родители. Мы с отцом пошли гулять. Наш путь пролегал как раз мимо того двора, в котором ко мне подошел незнакомец. Возле одного из подъездов стояла похоронная процессия из нескольких человек. На табуретках стоял гроб, большая фотография покойника была рядом. Взглянув на фотографию, я блемел. Оттуда на меня смотрел вчерашний незнакомец. Даже если предположить, что он умер после того, как проводил меня, то все равно его никак не могли хоронить на следующий день. Мой отец тоже посмотрел на фотографию и сказал: «Эх, хороший был человек, я его знал давно». Я очень благодарен отцовскому другу и часто вспоминаю его, но до сих пор не могу понять, как так вышло. Он ведь просто не мог провожать меня той темной ночью до дома.